Всем привет! Как и обещала, начинаю свой день с Ауди. Ну что, поехали? Здесь началась моя история знакомства с аудицентром VIPAS. Это стало для меня знаковым событием, которое я сейчас хочу с удовольствием отметить шикарным игристым. Смотрите, какую красоту. Уже завезли Вайнтайм. И я вам очень рекомендую. Так. Машина у меня закрыта, но для того, чтобы положить вещи, достаточно просто сделать вот такое движение. Безопасность машины максимальная, потому что двери остаются при этом закрыты и только багажник. И только когда я подошла к двери, она открывается. Безопасность максимальная. Здравствуйте, благодарю. Как прошел драйв? Хочу вас поблагодарить за возможность тест драйва Q5. Реально было очень круто. Мне понравилось по сравнению с моей Audi A6. Конечно, это паркетник, это круче по клиренсу. Я могу заехать на любую, так сказать, парковку. Но... Как комфорт? Очень классно. Вот честно, видно, что машина новая, все как бы комфортно, везде технологии, в езде, технологии. подключить, очень, очень удобно. Когда картплей работает, вообще Bluetooth. Подвеска. Подвеска тоже, да. Вот когда я там проезжала такие неровности, я почувствовала, что она очень мягко их переходит. То есть, ну, мне в сравнении с моей легковой Audi я прям такой разницы не почувствовала прям. А что скажешь про мотор? Мотор, наверное, мне бы хотелось мощнее, потому что у меня как бы 3.0 дизель, да, на А6, и здесь я чувствую, что да, 2.0 мне немного не хватает, при том, что она побольше, чем моя легковая, и мне хочется чуть-чуть такой резкости в движении, чтобы было, и запас мощности. То есть я рассматриваю машину для города, так как постоянно только в Киеве нахожусь, очень редко выезжаю за город, но, в принципе, мне, наверное, для для того, чтобы вся семья помещалась, скажем так, для ребенка, для автокресла, вот, наверное, хочется чуть, -чуть побольше. Конечно, И посильнее. 8 у нас более семейная машинка это более индивидуальная, женственная для города. Но для она очень парковки. классная тоже. Вот я сомневаюсь насчет того, что нужна ли действительно мне побольше машина, потому что в принципе вот то, что я хотела, мой запрос, она тоже в какой-то степени удовлетворяет. Я понимаю, что зимой это вообще будет идеальный вариант. Потому что лето есть лето, а зимой, учитывая наши дороги, паркетник, это сейчас, сейчас то, что надо мне, я понимаю. Я очень рада, что мы с вами познакомились и поняла, что Audi и центр VIPAS действительно предоставляют сервис и возможность выбора. Поэтому я думаю, что я однозначно на какой-то из этих машин остановлюсь. Спасибо. Благодарю. И предлагаю отметить. Игристы. За легкий выбор хорошего автомобиля.